Здравствуйте, я доктор Алексей Хухрев, специалист по внутренним болезням. Честно говоря, когда я готовился к этой записи, я собирался рассказывать совсем о другом заболевании, а именно об остеопорозе, который в последние 30 лет приобрел характер настоящей эпидемии. Мы обязательно расскажем об этом в одном из следующих роликов. А сегодня мы будем говорить о хроническом кашле. Почему я выбрал эту тему? Да потому что хронический кашель – это одна из самых частых, а может быть наиболее частая причина визита к врачу среди пациентов всех возрастных групп. Кроме того, несмотря на банальность симптомов, люди, столкнувшиеся с этим изнуряющим заболеванием, как ни странно, как правило, получают неправильное лечение. Я имею в виду прежде всего безосновательное и неправильное назначение антибиотиков и злоупотребление методами исследований, такими как рентген грудной клетки и КТ грудной полости. Последнее меня особенно огорчает, потому что, если кто не знает, одно исследование грудной полости на компьютерном томографе, оно равно 30 рентгенам легких, выполненных за 30 секунд. Теперь перейдем непосредственно к кашлю. Кашель, вызванный простудой, обычно проходит за 1-3 недели сам по себе. Если он выходит за эти сроки и становится навязчивым, тогда есть смысл подумать, не лежит ли под этим какая-то более серьезная причина. Какой кашель можно назвать хроническим? Тот, который длится больше 8 недель. Представьте себе, как это само по себе тяжело, когда вы так долго перхаете, если угодно кекаете. А порой кашель может быть таким навязчивым и сильным, что от него происходит рвота, болят межреберные мышцы, разламывается спина и отваливается пресс, если он у вас, конечно, есть. Случается, что даже ребра не выдерживают и ломаются, а у женщин может возникать стрессовое недержание мочи и обмороки. Сами понимаете, о каком качестве жизни тут вообще можно говорить. А какие же первые шаги при оценке хронического кашля? Прежде всего, надо исключить возможные провоцирующие факторы, такие, например, как прием препаратов от давления из группы ингибиторов ангиотензин превращающего фермента, такие как лизинаприл, каптоприл, ренитек или энолаприл. У 30% пациентов, которые принимают эти препараты, может возникать занудный, навязчивый, сухой кашель. Другим классическим провоцирующим фактором является курение и осложняющая его хроническая обструктивная болезнь легких. Особое внимание надо обратить на существование так называемых красных флагов, к которым относятся лихорадка, гнойная мокрота, потеря веса, частые пневмонии, кровохарканье. И кроме того, курение больше 20 пачек сигарет в год и возраст курильщика больше 45 лет. Эти красные флаги подразумевают наличие серьезной причины для кашля, как правило, требующей неотложного вмешательства. А теперь о методах исследований. Прежде всего, рентген. Его стоит делать только когда не получается клинически выяснить причину этого кашля, а пробное лечение не дало ожидаемых результатов. И тоже касается компьютерной томографии грудной клетки и бронхоскопии. Не надо этим злоупотреблять. А теперь о самом главном, чего не знают даже некоторые врачи. Есть всего 4 основных причины хронического кашля, которые ответственны за 90% всех его случаев. Прежде всего, это синдром кашля верхних дыхательных путей. Понимаешь, переводится с английского это криво, но ничего лучшего пока не придумали. Раньше это назывался синдром стекания из задней части носа. По-английски это называется post-nasal drip. А кроме этого, это астма, неастматический эозинофильный бронхит и ГЭРБ или гастроэзофагеальная рефлюксная болезнь. Причем довольно часто все эти 4 причины присутствуют одновременно, и ни в одном из этих случаев антибиотики не нужны. И только после того, как ты провел пробное лечение всех этих состояний, можно приступать к исследованию каких-то более редких причин хронического кашля. Теперь пройдемся более подробно по каждому из этих состояний. Синдром кашля верхних дыхательных путей. Это наиболее частая причина хронического кашля. При этом у пациента может быть заложен нос, он может часто чихать, подхрапывать, подхрюкивать и чувствовать, что у него сзади в носоглотку что-то стекает из носа. Для этого состояния также характерна утренняя осиплость голоса, поскольку во время сна ночью из задней части носа на голосовые связки натекает отделяемое, и нужно какое-то время, чтобы их очистить. Независимо от причины, его вызывающий синдром кашля верхних дыхательных путей лечится примерно одинаково. Существует несколько разных методик лечения, но лично мне нравится отмывать нос морской водой и потом пшикать туда специальный гормональный спрей по 2 дозы в каждую ноздрю 2 раза в день.
это сугубо мое личное мнение, но из нескольких гормональных спреев, существующих на нашем рынке, мне больше всего нравится Авамис, потому что его пузырек сделан достаточно сложно, и его реже подделывают. В общем-то, реалии нашего общества, к сожалению, таковы, что с контрафактом столкнуться не редкость. Длительность лечения должна составлять 6-8 недель. Если после этого срока из задней части носа что-то продолжает оттекать, надо уже показать такого пациента лору, чтобы он с помощью эндоскопа исследовал полость носа и особенно обратил внимание на то, есть ли какое-нибудь подтекание из придаточных пазух носа. В таком случае ставится диагноз синусита, и это требует антибиотикотерапии. Так, ну теперь хобл и астма. Астма ответственна за 25-30% случаев хронического кашля. При этом состоянии, при осмотре мы можем выслушать в легких у пациента определенные свисты, и кроме того, кашель часто возникает по ночам и бывает, что сопровождается чувством заложенности в грудной клетке. Если вы начинаете лечить астму и кашель начинает ослабевать, ну, значит, вы угадали правильно, и причина хронического кашля именно в астме. Хобл по своим симптомам похож на астму, но отличается наличием гнойной мокроты и другими результатами спирометрии. Кстати, спирометрия – это тоже достаточно полезный метод для того, чтобы поставить диагноз и астмы в том числе. Ну так вот, хобл отличается по данным спирометрии от астмы, и это позволяет нам провести дифференциальный диагноз. И о лечении астмы, и о лечении хобла мы вам обязательно расскажем в следующих роликах, поэтому следите за каналом. Движемся дальше. Неастматический эозинофильный бронхит. При этом состояние функции внешнего дыхания будет абсолютно нормальной, а в мокроте будут определяться эозинофилы. Кстати, для того, чтобы получить мокроту, я обычно прошу своих пациентов подышать физраствором через небулайзер. Это помогает отхождению мокроты, даже когда ее совсем немного. Лечится это состояние гормональными ингаляторами, но лечить я его начинаю только после того, как я отработал все 3 предыдущие причины и ничего не добился. Ну и, наконец, ГЭРБ или гастроэзофагеальная рефлюксная болезнь. В вопросе, является ли ГЭРБ причиной развития хронического кашля, мнения ученых существенно разделились. Одни считают, что он совсем ни при чем, а другие ставят ему в вину до 70% случаев. Точного механизма, почему ГЭРБ вызывает кашель, не выяснен, но статистическая связь совершенно точно установлена и доказана. Поэтому в большинстве протоколов рекомендуется назначать больным с хроническим кашлем блокаторы протонной помпы, такие как омепразол или париет. Длительность лечения должна составлять не меньше 6-8 недель. Ну а в случае неполного контроля симптомов после 6-8 недель лечения к терапии блокаторами протонной помпы можно добавлять ранитидин и баклофен. Теперь в качестве своих 5 копеек к медикаментозному лечению я хочу предложить совсем небольшой трюк. Своим пациентам я часто рекомендую под верхние ножки кровати подкладывать вот примерно вот по такой книжке. Казалось бы, совсем небольшой уклон, но его бывает вполне достаточно для того, чтобы значительно снизить затекание желудочного сока в пищевод и тем самым предотвратить химический ожог носоглотки. Ну и в заключение об остальных причинах хронического кашля. Кроме медикаментов, хронический кашель может провоцировать ночное апноэ, курение в том числе и пассивное, разные профессиональные вредности и сезонные насморки. Ну и теперь, если перейти в практическую плоскость, я очень редко лечу все вышеперечисленные состояния по отдельности, поскольку они очень часто существуют вместе. Поэтому я заставляю отмывать нос, пшикать туда гормоны и пить блокаторы протонной помпы одновременно. И если через 4 недели подобной терапии эффекта нет, я обычно добавляю гормональный ингалятор, чаще всего пульмикорд. На такой схеме около 95% пациентов рано или поздно поправляется или уходит с радаров, что, в общем-то, я расцениваю как одно и то же. Ну, а если уж лечение не дает результатов, то я такого человека отправляю к пульмонологу уже для более детальной проработки. Это все, что я вам хотел рассказать по этой теме. Надеюсь, это поможет вам распрощаться с надоедливым кашлем, а заодно защитит вас от необоснованного назначения антибиотиков и ненужного рентгеновского излучения. Если остались вопросы, пишите в комментариях, я постараюсь на них отвечать. Не забывайте подписываться на канал, жмите на колокольчик, ставьте лайки, это нас очень-очень мотивирует. С вами был доктор Алексей Хухрев. До новых встреч, пока!